Законність пізніше, якщо просто з початку дискусії до цього моменту де декілька коментарів. е, була відповідна резолюція Парламентської асаблеї Ради Європи і Україна, чи не єдиний учасник парламентської асаблеї Ради Європи, де питання виконання судових рішень було поставлено на той Денні, і була прийнята відповідна резолюція, де Рада Європи сказала буквально. Виконання рішень Європейського суду з прав людини відзначається існування основних системних недоліків, які викликають велику кількість повторюваних висновків щодо порушення конвенції про захист прав людини і основоположних свобод і серйозно підривають виконство права України. Щодо України, ці, ці проблеми пов'язані, зокрема, з хронічним невиконанням рішень національних судів. У резолюції вказано, що Україна повинна терміново прийняти комплексну стратегію стосовно виправлення ситуації, за якою значна кількість остаточних судових рішень залишається невиконаною. А також упровадити ефективні внутрішні засоби правового захисту у відповідь на пілотне рішення у справі воно проти України. Є абсолютно усталена практика Європейського суду з прав людини, яка говорить про те, що виконання судових рішень розглядається як невід'ємна частина судового розгляду в розумінні статті 6 конвенції про, основ... про захист прав і основоположних свобод людини. І європейський суд нам в дуже величезній кількості справ неодноразово був висновок, що це що право, право гарантоване статтею 6 конвенції було б ілюзорним у разі коли правова система держави допускала, аби остаточне обов'язкове судове рішення залишалося невиконаним. Тому Європейський суд справ людини, європейські інституції, вони в принципі чітко і остаточно розтолкували, що виконання судових рішень є остаточною є завершальною стадією судового розгляду. Однак розуміємо, і те, що піднімалися деякі питання, що не всі рішення, які виконуються, є там, судовими рішеннями, тому в принципі відповідний законопроект і названий так про органи та осіб, які здійснюють примусове виконання судових рішень. Це мається в частині завершальної стадії судового процесу, а також рішень інших органів та посадових осіб. Тому це питання розплумаджено щодо судового контролю і контролю іншого контролю за діяльністю, там виконавців, Ну, зупинюся трошки пізніше своїй доповіді, Однак я розумію, в принципі, аналогії з арбітражним керуванням і поганою характеристикою в Харківській області. Однак на, в даному випадку Харківськ це певна своя мікрореспубліка в Банкрузькій і те, що тут відбувалося, всі прекрасно знають. Так. Тому маємо тут, тут структура буде створюватися. З нуля, знову ми маю і маю надію, що з новими порядними людьми. І от Асоціація правників України тому і зосереджує значну увагу на впровадженні даної реформи, щоб ця професія не скомпрометувала себе з самого початку. Але більш детально зупинюся час поводу. Да, представитель судейской общественности, доступный главой Харьковского полицейского государственного суда Кристианина Алексей. Я думаю, в принципе, было бы всем участвующим, выступающим тоже правильно все-таки представляться, для того, чтобы мы, ну, многих, мы Многие, мы друг друга не менее. Тут несколько аспектов было затронуто, и я бы, может быть, тоже пару слов по некоторым из них рассказал. Во-первых, действительно актуальная тема, я еще раз подчеркиваю со своей стороны, как судьи, да, в чем меня интригует. Э, да. Вопрос исполнения судебных решений ⁇ это один из вопросов, который влияет на авторитет судебной власти. К сожалению, к сожалению хотя на самом деле это вещи несколько э, разноплановые, но для общественности это выглядит именно так. И в свете отношения к суду на сегодняшний день этот вопрос как раз является очень актуальным. Более того, вот правильно Юлиан заметил, что вопросы, связанные с исполнением решений суда в конвенции, отмечаются как непосредственная часть судебного процесса. На самом деле, если говорить о нашем национальном законодательстве, это не совсем так. Нельзя однозначно, и все, ну, наверное, проблемы, проблема бы не ставилась на вынесение, на обсуждение здесь, если бы это было, был однозначный ответ у законодателя на этот вопрос. Вот. Что лежит в корне? Где есть судебный контроль по исполнению судебных решений, а где нет? Как мне видится, может быть, моя субъективная точка зрения, может быть, она не совсем верна, но я попытаюсь ее высказать, а вы... Ну, может быть, услышал в этом плане. Смотрите, если я не ошибаюсь, вопросы судебного контроля за исполнением судебных решений лежат в плоскости административного права при отслеживание вопроса исполнения административных наказаний, ну, в частности, допустим, штрафов, да, о наложении штрафов, когда суд выносит решение, постановление, точнее, о наложении административного штрафа. В этой плоскости есть предусмотренная законом норма Кодекса об административных правонарушениях об обязательном судебном контроле за исполнением такого судебного решения. И второй аспект связан, наверное, с уголовным, уголовно-процессуальным правом, где э, приводится в исполнение приговора да, суда. Вот. Других случаев, честно говоря, я за законом не помню. Может быть, вы подскажете, может быть, вы меня поправите. Но исходя из вот этих положений, речь идет о том, что судебный контроль имеет место за исполнением судебных решений, имеет место только в тех случаях. А сейчас я попрошу юристов, да, коллег, вспомнить о том, что одни из основополагающих принципов теории права. Есть два основных метода метод диспозитивный и метод Температивный, то есть административный, иначе его еще называют. Я просто еще одновременно как административист, как бы немножечко для меня это в какой-то степени близко. Так вот там, где в основе лежит вообще вынесение даже решения, административный метод, там и возникает вопрос о применении судебного контроля за исполнением судебного решения. Когда речь идет о применении диспозитивного метода, стороны равны, Сторона в праве предъявить приказ суда к исполнению, не предъявить, это его право. Стороны договорились даже на, на, на стадии исполнения решения. Они не хотят предъявлять приказ к исполнению. Это их право. То есть диспозиция. Так вот здесь вот быть судебного контроля не может. И его на сегодняшний день за, по нашему национальному законодательству и нет. Вот в частности хозяйственный суд не исполняет, он, на него не возложена функция по контролю за судебными решениями, принятыми ими да, суд, судами. Поэтому здесь, наверное, в этой плоскости говорить о том, что исполнение решения является частью судебного процесса, наверное, неправильно. В части, где имеет место уголовное судопроизводство, административное судопроизводство или производство, не прошу прощения, и производство по делам об админправонарушениях, это разные вещи, напомню, да, здесь, да, может иметь место вопрос о судебном контроле. Спасибо большое. Ну давайте да. все-таки да. Я понимаю, что вот я то, в чем я изначально предупреждал, что, наверное, эта тема достойна докторской диссертации. В принципе, на уровне даже вот стадии судебного процесса, исполнительное производство как стадия судебная или как часть судебного процесса. Что касается контроля, судебный контроль, никто не отменял части обжалования решения, он остался в новом проекте, забегая вперед. Все-таки обжалуется решение суда, мест просто никак, государственного служащего в...